Зниклой без вести, что сказать. Поэтому внутри у него ничего нет. Ну а меч этот сзади вместо АК-47. Он как бы как бы символ несломленного сопротивления, что ли. Ну, символ того, что он может. Он может, только у него нет глаз. Он, он достал бы этот меч и продолжал бы захищать нашу ныненкую Украину. Но он не и бачит. Не бачит. Я дивлюсь на пенек. Вот дивлюсь и бачу. А как оно получается, я не знаю. Бачу 500 своего взял пилу, встал. И начал вот так вот прямо резать. А я его долго работал, там, наверное, Вот. А откуда оно берется, не знаю. Мы живем в этом все. 500 -е. У меня вот так людинка спала. Нема. Вот так спала, вот тут в хате. Нема. Один полз уже два прихода, два FPV уже ему ногу раздробило, он полз, еще нам звонил. Я говорю, как с того света, хлопцы, что сделать? И вот он нам звонил два дня, но потом перестал звонить.